Если б я не был полководцем, то был бы писателем. Тот, кто любит свое отечество, подает лучший пример любви к человечеству. Возьми себе за образец героя древних времен. Наблюдай за ним, иди за ним вслед, поравняйся, обгони. Слава тебе! Я выбрал Цезаря, Альпийские горы за нами, Бог перед нами, ура! Орлы российские облетели орлов римских. Мы, русские, мы все одолеем. Там, где пройдет олень, пройдет и русский солдат. Там, где не пройдет олень, все равно пройдет русский солдат. Горжусь тем, что я россиянин. Притаилась, стало быть, наша головная колонна в Альпах, в непроходимом ущелье. Кавказ не Кавказ, а горы этак с полтора Ивана Великого. Суворов фельдмаршал, само собой, в головной части. Пока вторая бригада в обход поднебесным путем пошла, надо было обождать. А что ущелье это непроходимое? Суворову через правый рукав наплевать, потому другие начальники – генералы, а он – генералиссимус! Никаких препятствий не признавал. Где, говорит, муравей проползет, где орел прочертит, там и мои чудо-богатыри ползком-швырком пройдут, скатятся. Дыхания хватит. А не хватит, у себя же и займем. Сидят это солдатики под скалами, притихли, как жуки в сене. Хлебные корочки на штыках поджаривают, чечевицу эту проклятую в котелках варят. Ходит Суворов князь по рядам, кому леденца из специального кармана ткнет, соси за мое здоровье, кого по плечу хлопнет, пошутит. Линию обошел, посты проверил, об обозе справился. А тут лунный месяц вышел, снежинки перепархивают. Ветер на буйных крылах за гору перелетел, солдат, значит, не подморозит. Пошел Суворов к себе в киргизский шатер, что завсегда за ним в обозе возили. Тут вестовой Сундуков кошму отворотил, тихим голосом рапортует. Зайчиху я тутшнюю в селок поймал, жирная, не укулупнешь. Ну и женись на своей зайчихе, меня в посаженные отцы возьмешь. Никак невозможно, ваше сиятельство, потому я ее и сжарил, а ржаной корочкой нашпиговал. Окажите божескую милость, погрызите хоть лапку. Силы вам, батюшка, беречь надо, а вы, можно сказать, одним сквозным воздухом извольте питаться. Принахмурился Суворов. Смотри, Васька, я раз в году сержусь, да крепко. Ты что ж, поведения моего не знаешь. Я свою солдатскую порцию чечевички съел. Сладкая, брат, пища. А жаркое сам съешь. Я тебе повелеваю. Взял с Сундуков зайца за задние лапки. Сало с него так и капает. Аж сердце зашлось. Вышел на мороз. И первый раз за всю службу приказание самого Суворова не исполнил.
кликнул обозную собачку. Да зайца ей шваркнул: «Жри, чтоб тебя адским пламенем попалило!» Собачка, само собой, грамотная, хряб-хряб только разговором. Махнул Сундуков рукой, сел на мерзлый камень. В звезды считать, какие русские, какие французские. Вот тут-то, братцы мои, и началось. Музыка! Ослы энти, обозные, как заголосят, заревут, зарыдают, будто пьяные черти на волынке наяривают, да все гуще и пуще. Собачки обозные подхватили. Все выше и выше забирают, будто кишки из них через глотку тянут. Стукнул Суворов походным подстаканником по походному столику. Летит Сундуков. Что там за свет представления? Ведьма, что ли, бешеного быка рожает? Никак нет. Ослы поют. Погонщик сказывает, завсегда они в полнолунную ночь в восторг приходят. Кто кого переорет? Занять, стало быть, все такое придумали, ваше сиятельство. Скажи на милость, а у меня, сват, свое занятие. Соснуть хоть на часок надо. Тоже и я не двужильный. Дай-ка поклей, Стюфичка, уши заткнуть. Подал Сундуков паклю, головой покрутил. Царица небесная, ужели же русскому генералиссимусу из-за такой последней твари не спать? Да разве супротив ослиной команды пакля действует? Месяц стал выше, сияние на полную небесную дистанцию. Ослы, стервы, только в силу вошли, как басы геликоны мехами раздувают, да с верхним подхватцем. Сетку твою поперек. Сел Суворов на койке, щуплые ножки свесил. Под пушечный гром спал, под небесный спал, а тут хоть уши воском залей, не спропнешь. Что делать? Приказать им морды в мешки завязать? За что ж животное мучить? Да и скотинка полезная. Из жил тянется, в гору ли, с горы ли, ей наплевать. Сено дадут, схряпает, соломки дадут, схряпает, не дадут. Солдатскую пуговку пососет. Хорошо еще ветер над рекой ревет, ослов заглушает, а то беда, враг близко. Тут вестовой Сундуков кошму отвернул, рапортует. Не извольте, ваше сиятельство, беспокоиться, сейчас они замолчат. А ты что ж их, сват, с обеих сторон соломой заткнешь? Никак нет. Голос у них такой, никакая солома не удержит. Так как же они, сват, замолчат? Они ж только во вкус вошли, ишь как надают, хоть в присядку пляши. Не извольте беспокоиться, сейчас полную тишину вашему сиятельству предоставлю. Ушел Сундуков, и что ж, как по команде. В одном конце закупорило, в другом. Чуть последний осел сверчком рипнул, и стоп! Вынул Суворов паклю, прислушался, не гу-гу, ухмыльнулся он, и ручки под головку, как дитя малое, засвистал, захрапел, будто шмель в бутылке. Потому какой не герой, а и сам Илья Муромец, надо полагать, сонный отдых имел. Утречком чуть свет, вскочил князь Суворов с постели, сухарик пососал, вестового кликнул. Что ж, Василий Панкратич, ослиный капельмейстер, как же ты их, сват, ночью угомонил?
Ась? Шаман ты сибирский, что ли? Никак нет. А как при лунном сиянии позицию их мне разглядеть потрафилось, приметил я, что как он, осел стерва, ревет, рыдает, сейчас хвост кверху штыком, ни почем иначе не может. Механизм у них стал быть такой. Ну, тут уж штука нехитрая. По камешку я им к хвосту вместо тормоза привязал. Они и замолчали. Рассмеялся Суворов звонко. Ах ты, чертушка, милый человек, утешил ты меня по самое горлышко. Чем же тебя, сват, наградить? Проси, чего хочешь. Ежели только власти моей хватит, ни за что не откажу. Осклабился Сундуков, а сам руку за спину. Так точно, ваше сиятельство, награждение мое в полной вашей власти. Нынче ночью второй заяц в селок попался. Не спал я и жарил для вас. Будьте отцом родным, извольте откушать.